Относительно сайта хотел комментарий сделать. Я вижу это шаблонное решение, уровень исполнения там на троечку. Скорее всего, это был шаблон, его просто адаптировали и внесли свою информацию. По уровню репрезентации, я же говорю, тут не хватает очень много триггеров доверия. Сделано в таком испанском стиле, лаконичном, то есть они не заморачиваются, я не знаю, кто вам делал или как но мы сделаем намного круче и вот эти разделы тут некоторые видите да какое наполнение ну то есть это уровень где-то 2005 года такие сайты. Их очень сложно продвигать в плане SEO индексации. И на них очень тяжело пускать Google рекламу. В каком плане? В плане конверсии. То есть мы сюда будем загонять трафик, но он будет мало конвертироваться, потому что сайт такой себе. То есть он не убеждает, он просто минимально показывает какие-то услуги. И, и все, то есть тут нету дополнительных каких-то э, функций, как мы привыкли, как мы делаем. Я вам покажу потом пример и на базе примера расскажу, что и как мы делаем. Ну и то же самое по соцсетям. Вот это даже логотип, это сразу видно, что про профаны делал, потому что желтая на белом не размещается. Это каждый маломайский дизайнер знает. Вам, если будем делать инстаграм страницу, сразу накинем сюда подписоту. Если вы хотите выходить на Испанию всю, значит, вам надо как минимум там 7-10 тысяч подписчиков, чтобы у вас было, чтобы уровень эм, репрезентации доверия сразу был на высоком, э, на высоком, потому что если будет тут вот 16-40 подписчиков и мы выходим э, с рекламой на всю Испанию и говорим, что мы предлагаем услуги, на, к нам доверие будет минимально. Поэтому надо сделать так, как будто вы тут уже лет 5 работаете вам все доверяют на вас подписываются за вами, следят, и потенциальные, и реальные клиенты постоянно к вам обращаются. То же самое по Фейсбуку. Ну, я же говорю, оформление, будто семиклассник оформил То есть это не серьезно, это мультяшниство какое-то. Мы сделаем по-другому, и все будет на высшем уровне. Оформление постов также. Нету хэштегов, нету указаний на сайт, нету контактов. То есть видно, что работает не профессионалы. Профессионалы так не делают касаемо индексации и СОшки. Вы хотели сайт по аренде авто, он ближе там к сентябрю, вы сказали, да? Вот у нас же есть один сайт Саши, который я делал, и мы там за несколько месяцев вывели его в топ по 300 с чем-то ключевых фраз, и он каждый месяц, вот мы видим, поднимается там на 200 с чем-то ключевых фраз. И вот мы можем посмотреть по каким фразам. Он сделан на четырех языках, так как и вы хотите, и это правильная задача, а, потому что вот мы, а, потому что мы видим какой тут уровень сразу подачи, сразу много информации, сразу фотографии, то есть человек сразу понимает, куда он попал. И мы видим все контактные данные вверху, есть э, все э, языки, вот по этим языкам по каждому делалась СОшка, мы видим куда в какие соцсети ведется. Uh, по сайту, например, автосервиса тоже мы его делали. Вот он в топе по запросам и тоже там по 500 или по 600 запросам он находится в топе гугла плюс ему делается реклама и это все генерирует клиент вот тут более наглядно показано вот мы видим все соцсети представлены это очень важно чтобы он расшаривался этот сайт по всем соцсетям мы видим количество куда мы можем обратиться то есть разные люди разные клиенты кто-то сидит там в ютубе кто-то в инстаграме кто-то в фейсбуке кто-то в ватсапе кто-то в вайбере кто-то в телеграме мы будем будем везде. То есть человек, если попадает, некоторые пользователи, потенциальные клиенты, они сливаются, потому что им неудобно куда-то там написать, либо на позвонить, знаете, то есть вариантов должно всегда быть много. И вот таким образом мы сделаем, что вариантов будет много. Подача графическая, то есть все на приятном таком уровне, триггеры доверия, убеждения, фотографии для подтверждения услуг, подтверждения, какие машины заходят, и то надо обновить эту галерею, потому что уже много очень хороших фотографий, отзывы с реальными фотографиями, видео с Ютуба и соушный опорный текст, который это все выводит в топ. Видим, дублируются формы заявки и так далее. То есть мы сюда попадаем и сразу видим, что работает профессионалы. И этот сайт очень легко конвертирует клиентуру. Вот, пожалуйста, хотите на WhatsApp, хотите позвонить. То есть все сделано очень правильно, грамотно на многих языках. И вот мы по аренде машин. да, То есть мы видим вот эти показатели. Видим, что сайт постоянно развивается. Это самый прокачанный сайт, я могу вам сказать, на русскоязычную аудиторию по Испании. И вот мы видим, что из сотой позиции он поднялся на первый буквально за, за несколько недель. Google боты делают обход. Вот мы видим. Первая позиция, вторая позиция наша. То есть из 10 позиций 2 верхние наши. Это чисто СОшка. То есть тут даже Google рекламу мы не запускали. И как мы видим, тут не, заточка идет по конкретные бренды автомобилей. То есть люди ищут конкретные автомобили и выходят именно на эти авто, представленные у нас на сайте. Плюс мы видим несколько городов. По всем этим городам была произведена своя оптимизация, чтобы сайт выводился в авто. И таким образом мы расшариваем количество возможных ключевых фраз, чтобы люди находили по максимуму. И мы вот там, сейчас я найду высокочастотный какой-то запрос вот например проката в токио очень популярный высокочастотный запрос и, пожалуйста, мы на первой позиции. Вот это все делалось три месяца. Некоторые соушники могут рассказывать, что это будет делаться там полгода, год, и на это надо будут десятки тысяч евро. Это все ложь и неправда. Это можно сделать там за 2-3 месяца, смотря какой у нас будет исходный ресурс и какая база будет. Тоже все удобно, форма заявочки, что куда как, видео, отзывы. Красиво сделан блог. То есть люди попадают, тоже им это приятно ознакомливаться с этим. Пожалуйста, на каких языках, даже на украинском сделали. было. И вот таким образом мы сможем сделать и для, и для вас эти два сайта, вывести их в топ, хоть по Испании, хоть по разным городам, которые будут указаны в, ТЗ, в техническом задании. То есть что нам делать, куда нам двигаться. И вот мы можем следить динамику развития. То есть каждый месяц я там буду вам делать отчеты, показывать, по каким позициям выросли, что мы сделали, какую SEO-шку сделали, внутреннюю или внешнюю, какие SEO текста разместили, какой крауд-маркетинг, то есть размещение внешних ссылок провели. И таким образом вы сможете осмотреть динамику развития, то есть держать руку на пульсе, не будет такого, как я вижу некоторые отчеты, что а что вы там сделали, мы ничего не сделали или сделали что-то там, одно, один абзац, одно предложение и после этого люди называют это отчетность Это фигня полная, так не делает. По Google рекламе также мы знаем, что по этим всем ключевым запросам по всем языкам в месяц производится более 50 тысяч запросов от людей. Те, кто говорят, что Google не работает, они просто не знают, как с ним работать или не работали ранее. Вот мы видим, что 8 июля мы потратили 1000 гривен и получили 600 кликов. По каждому клику у нас есть статистика. Мы можем видеть, откуда пришли клиенты, по какому запросу и отслеживать это все в аналитике. То есть все затраты, количество показов было произведено почти 300 тысяч рекламных показов, получено 11 тысяч кликов, средняя цена 2,50 гривны, это очень мало. Это все из-за того, что сделана ручная оптимизация этой рекламной кампании. Не просто от балды запущенная, специально сделано, чтобы минимум тратить и больше получать. И таким образом мы получаем результаты. Вот хотел показать вам это кейс, который, над которым мы работали 5 лет. Это с 2018 по 2022 год. Мы видим источник прихода клиентов. Это чисто Google, то есть СОшка даже без рекламы видим доходность это общая и видим доходность этого источника. То есть по каждому источнику мы можем потом смотреть и динамику, откуда пришли, сколько были на сайте и так далее. То есть это пример того, если годами заниматься грамотно ссылочкой по сайту, то вот такие уровни дохода. Это чисто по Украине, вы понимаете, что в Испании можно сделать то же самое, только тут будет в евро все. Потому SEO нужно делать, это правильное направление, это стратегически правильное задание. Очень мало кто это делает, особенно тут, потому что они больше заточены там, на быстрое получение типа результата, типа таргетинга, типа рекламы в Гугле. То есть, ну, для этого нужны средства. А реклама тут намного дороже, чем в СНГ. В 15-10 раз. Если мы там получаем один клик 2, 3, 4, 5 гривны, то тут от 3-4 евро до 10 евро за клик. А там таких кликов надо десятки в день. То есть, это несколько сотен евро в день не всегда есть такие бюджеты. то да и не нужно столько тратить, мы можем это, мы можем обойти эти все затраты, сделать более рационально, более грамотно и меньше намного потратить и больше получить результата. Это пример тоже, как можно вывести видео с YouTube в поисковую выдачу Google в раздел видео. Видите, вся страница тут, если забить именно услуги по автосервису по Валенсию, мы сможем увидеть, что там страниц 5, наверное, подряд идут видосы чисто по этому сайту по этому проекту который мы делали то же самое можно сделать и вам главное контент это я делал аналитику еще до того как мы начинали делать этот проект я всегда так делаю чтобы понять как, какой уровень запросов количество и мы вот видим что за три года вырос запрос в два раза по аренде авто в Испании. То есть эта ниша постоянно развивается, конкуренция увеличивается. Если правильно, грамотно все делать, то можно обойти множество, большинство конкурентов и стать лидером или одним из лидеров рынка, либо локально, либо глобально по Испании. Мы видим, что в месяц минимум тысячу запросов ведет на аренду авто. То есть тысячу потенциальных, тысячу, почти 300. Сейчас уже больше, потому что 2024 год, это аналитика за предыдущие несколько лет мы видим что она росла и будет расти и дальше потому если все правильно сделать грамотно выйти зафиксировать свой сайт везде в поисковых выдачах по сотням ключевым запросам вы сможете часть этих клиентов большую часть даже направлять к себе и особенно русскоязычных, потому что наши не очень любят там заграничные сайты, особенно испанские, потому что они что по дизайну, что по функционалу, что по лингвистическим моментам, они неудобные до крику просто. Это YouTube канал, Автосервиса, что вы понимали, то есть мы там за несколько месяцев сделали более 1,2 миллиона просмотров, 4000 часов просмотров, 1200, тут мы ну, уже 1400 подписчиков, то есть это органически, это не накручено, и тут реклама не использовалась. Просто грамотно делаются видео, видео делаются вирусные под них затачивается брендинг, делается там, указываются контактные данные. И таким образом вот эти все миллионы просмотров, они работают как на узнаваемость бренда. Потому если в комплексе заниматься этим развитием, то нужно двигаться по всем направлениям. Не только там Google, не только сайт делать. Это очень грамотно и правильно в плане создания как бы фундамента прочного, на котором можно уже потом создавать и, вся, и масштабировать там и по социальным сетям, и по СОшке, и по Google, и по youtube и по тик току и по инстаграму с фейсбуком главное это все это уровень комплексного интернет-маркетинга именно если так за упаковаться если так именно репрезентовать свои услуги по любому бизнесу его можно прокачать очень быстро и с минимальными там вытратами если анализировать какие суммы цены выставляют там компании тут местные на рынке то это там несколько тысяч евро а мы все это сможем сделать ну, ну, дешевле это в месяц несколько тысяч. А мы можем за несколько тысяч вообще все сделать. Потому что есть голова, правильно руки стоят. И у нас 14 лет опыт. Вот также Google Аналитика. Она подключается сразу к сайту, создается. Мы сразу можем видеть, с каких источников идут у нас клиенты. Вот видим, органика это SEO, директ это прямые посылки. Paid Search это Google платная реклама. Paid Shopping тоже платная реклама. И это все тоже платная реклама. Мы можем запустить и в Ютубе реклама, она не такая дорогая, как кажется, там вообще понты. И то же самое там можем запустить и баннерную рекламу. То есть по самым самым популярным сайтам будет крутиться баннерная реклама. Это все влияет на ваш уровень авторитета, репрезентации. То есть они видят, что вы везде, они видят что вы очень на серьезном уровне показываете себя, репрезентуете свои услуги или товары, и это уже вызывает доверие. То же самое по соцсетям. Вот статистика Facebook, это страница автосервиса. Мы видим тут 226 656 охват, информационный охват по публикациям. Видим, что около 2000 взаимодействовало, то есть перешло с публикации на страницу они там подписываются, мы видим статистику по полу и возрасту, видим, что 85 это мужчины в возрасте от 26-5 до более старшего там 55-64 года. То есть мы видим, что мы попадаем в целевую аудиторию. Фишка в том, что это не платный таргетинг, таргетинг это сделано просто за счет рилсов, за счет видео. Если правильно генерировать определенные видео, можно сэкономить очень много денег и получить узнаваемость бренда. Вот это, если пересчитать на количество денег, то это просто там чуть ли не сотни тысяч евро. Например, чтобы охватить 15 тысяч а, или 12 тысяч людей, ну, грубо говоря, давайте даже 10 возьмем, нам нужно там чуть ли не 100 евро потратить, чтобы в Испании охватить людей. А, то есть мы 15 тысяч, да, и, ну, и тут мы охватили 226 тысяч. Это только Facebook. Сейчас я вам в Инстаграме покажу охваты. То есть это все работает на вас. И по алгоритмам именно внутренним рекомендаций видео сначала идут на локальный уровень географический. То есть по городу, по области, по стране. И таким образом мы бесплатно, по сути, за счет так называемого партизанского маркетинга мы делаем информационные охваты. Потому что если вот это все делать за деньги, это будет очень и очень дорого. Мы можем делать это все практически бесплатно. То есть один человек генерирует правильный контент. Правильно его оформляет и таким образом вы получаете э, прирост авторитета, цифровой авторитет, так называем когда люди заходят, видят, что у вас и на странице движ и в ютубе миллионы просмотров и количество постов у вас за несколько месяцев там 500-700 публикаций. Они видят, что вы развиваетесь, вы открыты, они вам доверяют сразу просто задача под эту всю махину создать сервис качественный, именно человеческий фактор, чтобы они работали грамотно и не было негативных отзывов. Вот пример, как стреляют видосы в Фейсбуке. Это мы выкладывали, выкладывали, и вот раз и ушел один видос там на 50 тысяч просмотров за сутки. Таким образом мы сможем, если больше будем генерировать видео контента правильно, то мы сможем делать тут и сотни тысяч, и миллионы просмотров. А это я вам хотел показать, как влияет добавление одной просто языковой раскладки на сайте, то есть одной версии. Вот мы видим, как у них было печальненько все. И мы вот тут уже делали количество раздела, увеличивали количество сложных статей, там публиковали. И вот резкое увеличение. Мы можем посмотреть, что в топе тут было около 40 ключевых запросов. Если, когда мы это все провели количество запросов в топе у нас увеличилось до почти 700 ключевых фраз это все за там за 2-3 месяца сделано таким образом если по каждой по каждому языку прокачать именно вот так СОшку вывести на всю страну или по конкретным городам можно получать заявки даже когда реклама не будет работать но реклама конечно более дает сильную динамику получения обратной связи и заявок и лидов Потому надо делать все в комплексе. И тогда она сыграет одним оркестром и будет очень сильный выхлоп. А это я вам хочу показать статистику Инстаграма. И опять же мы видим, какие тут охваты. Тут 2,5 миллиона охвата человек. И вот внизу написано From Ads. From Ads это с таргетинга. То есть всего 2% с этого объема мы сделали за счет денег. Все остальное это сделали грамотные люди прямыми ручками. То, то есть, опять же, если правильно генерировать контент определенного формата, тематики, правильно его оформлять, то вы сможете сделать вот такую узнаваемость буквально за пару месяцев. И это вам сэкономит ну, просто десятки тысяч евро, и это даст вам и узнаваемость авторитета. И поток клиентов и потенциальных и, и, и реальных общая стратегия комплексного подхода она вот именно вот в таком формате вот это все источники которые мы активируем google органика google платная реклама вот эти два инструмента уже очень хорошо дают, если правильно и грамотно их настроить, потому что есть вот такие ребята, которые по 1000 евро берут, блин, настраивают это все, и там просто ребята сливают бюджет и ничего не получают. То есть тут очень надо э, иметь много опыта, понимания и знаний, не просто так взяться и самим настроить или там настроить халатно. И адекватности настроек, потому что, я же говорю, есть такие случаи, просто до, до шока доводят. Телеграмм, опять же, для наших нужно использовать, можно создать там. Телеграм-чат, эти Телеграм-бот. YouTube очень хорошо работает в связке с гуглом Можно повыводить видосы в топ. Они будут работать вместе с СУшкой и рекламой. То есть, опять же, это дополнительные охваты, узнаваемости, работы с реальными потенциальными клиентами. Facebook, Instagram работает в паре. Опять же, Google реклама, ой, таргетинговая реклама. Если крутить, то также надо прокачать каждую страницу, там накинуть подписоты, накинуть публикации. И если правильно запустить там контент, генерацию контента по этим то они опять же отобьют все старица и это очень хорошие инструменты для генерации клиентов и трафика. Ну и TikTok то же самое, то есть мы создаем одну единицу видеоконтента, мы сможем сразу в 4 соцсети закидывать. Поэтому акцент на видеоконтент, акцент на Google SEO, на Google рекламу, Telegram также нам поможет коммуницировать. И вот это все мы сможем сделать для вас из проблем.